24 лютого, о п'ятій ранку, Росія напала на Україну. Мене звати Дар'я Коломієць. Я живу у центрі Києва, і я добре пам'ятаю, як я прокинулась під звуки бомб та вибухів. Раніше такі звуки я чула тільки у кіно. Тепер же я почула їх наживо. 24 лютого на мою землю без жодного приводу увірвалася країна-агресор Росія. Кожен українець назавжди запам'ятає цю п'яту ранку. Відсьогодні у М'юзикюрс я розпочинаю щоденники війни, де люди розповідатимуть свої історії і ділитимуться тим, як вони зустріли цей день, день початку війни, день початку атаки України Росією. Україна обов'язково переможе. Тримаймося! Слава! Доброго вечера, мы из Украины. Меня зовут Шевченко Марат, я из города Купинска, Харьковской области. Мне 35 лет. Я вырвался с этого города на мотоцикле, на старом мотоцикле 59 -го года. Началось это так. За неделю до войны я приехал с Киева домой в отпуск. Работаю в звукопрокате, стейджменом ну, в дальнейшем звукор... звукорежиссером хотел и ну, диджеем подрабатываю, пишу электронную музыку. Утром 24-го мне позвонил брат, сказал, давай собирайся, документы, началась война, я еще подумал, какая война. 5 часов утра, 6 часов утра, блин, по-моему, он мне позвонил в такое время, я не помню точно. Я еще кота не покормил. Ну, как оказалось, да, война. Началась война, так как Купенск близко к границе, они очень быстро продвинулись, зашли в город. Наш мэр там им способствовался, как он видео записал, там сказал, блин, будет сотрудничать козляра, блядь. Но я не стал город сразу покидать, потому что подумал о том, что какая-то тероборона в городе все-таки должна быть. И думаю, пойду я в тероборону, но нашей армии не было в городе. Она поехала вся, я так понял, на защиту Харькова. Понятно, что областной город надо защищать в первую очередь. Они зашли в город и начался трэш. Сперва отключили интернет, потом связь, со временем потом уже и свет пропал, а за ним и вода. В город очень много беженцев приехало, из Зюма, из Балаклея, из Боровой, и еще с других городов. Так как поначалу было все-таки еще холодно, на мотоцикле я не мог оттуда выехать. Я ждал, когда будет какой-нибудь зеленый коридор. И такой день настал. Выехал автобус. За ним вереница машин. Ну, я думаю, тоже на мотоцикле. Либо сейчас, либо никогда. Сначала все там смеялись с меня, типа на мотоцикле ты что, совсем с головой не дружишь. Ну а потом мне завидовали, потому что на блокпостах мотоцикл не так обыскают. А их было очень много, пока я доехал до первого украинского блокпоста, российских блокпостов, я не знаю, я их штук 40, по-моему, было, но плюс-минус, я сбился со счета. В каждое село заезжаешь, выезжаешь, стоят, блин, перед Балаклеей а, меня допрашивала ФСБ, типа, какого хрена ты в Харьков и что тебе надо. Ну, мне в больнице, в Купинской больнице выписали направление, так как в Купинске не работает, ну, больница на износ работает и никаких медикаментов нету. Мне выписали направление в Харьков. И эту бумажку тыкал на каждом блокпосту. Зачем я еду в Харьков? Мне этот ФСБшник потом говорил, ты же понимаешь, что мы там через два дня, у нас будет спецоперация в Харькове. Мы будем Харьков возьмем за, за два дня, там уже все, уже Харьков это, ну, нихера они ничего не могут, блин. Я ему сказал, что за два дня я вернусь домой, потому что, блин, надо было что-то говорить ему. Когда уже въехали в Балакрею, а, начался обстрел. Я остановился. Лег на землю. Обстрел закончился, я встал, и мне осколок пропорол рюкзак с документами. На 10 сантиметров дальше бы стоял, бы в голову, наверное, прилетело. Суки, мой любимый рюкзак, а. С собой я вывез две сумки. Одну сумку с вещами, другую сумку с пластинками. Вот серьезно, пластинки, блин, мне друзья говорят, вообще тебе что, делать нечего, пластинки. Я, блин, такую коллекцию я больше не соберу. На блокпостах сильно удивлены были и рашки вообще. Зачем? Что за пластинки? Потом было заминировано поле. Как оказалось, я ехал через поле. Мне махали там, я им в ответ махаю. Думаю, ну, люди, наверное, мотоцикла не видели никогда. Потом мужик подошел ко мне, там, уже когда я проехал, я говорит, дебил, говорит, приехал там минное поле. Я ему говорю, да я откуда знаю, что там минное поле. Ну, наверное, я в Бога не верю, но, наверное, после этого всего у меня такое, я уже поверил. И последний блокпост российский. Там много было, по-моему, с ДНР или ЛНР. А, да, еще на одном, на одном блокпосту меня разделили до пояса, поставили на колени, дуло к виску. Типа, ну, они, я не знаю, обкуренные бухи или что они там, что они там при, при, при этом употребляют, потому что он мимо меня смотрит стеклянными глазами. Я, это, я видел тебя на Майдане. Вот я видел тебя на Майдане, и, блядь, ты там прыгал, я по телевизору тебя видел. Понятно, что я там отнековался, насколько это можно было. Потом воздух выстрелил, я глаза открыл, думаю, ну, живой, еще живой. Очень сильно переживал. Мотоцикл у меня старый. И думаю о том, что не дай бог где-то обломается на, на оккупированной территории. Я даже не знаю, что делать. Вот. Но он выдержал. выдержал. Выдержал до самого Киева. Первый украинский блокпост мне было было что сравнить. Потому что я когда увидел наших пацанов блять, это боги. Это боги с иголки одеты. Блядь, выглядят как как воины, блин, а не как чмо какое-то, которое там, блядь, стояло на блокпостах российских, блядь. Это вообще, блин, я на него смотрю, думаю. Нас Купенске настращали о том, что на украинских блокпостах военные бьют с купинской пропиской. Типа, что мы предатели там все. Ну, сколько я их проехал, ни один, ни никто, и ни, ни пальцем не тронул. на, на первом украинском блокпосту вот, взял у меня, ну, я паспорт показываю, он говорит, ты шо, Скупианская, я говорю, да. Он молча стоял, смотрел, говорит, ебать ты, Терминатор, ты шо, ты, ты как, вообще как ты про... Я говорю, я говорю ну вот как-то и приехал вот так. я еще с собой вышиванку вывез. Спрятал под сидушкой вышиванку, блин. Думая о том, что не дай бог ее найдут, но ну, там уже и все. Доехал до Змеева. Змееву пришлось в объезд ехать. Со Змеева... А, как оказалось, с топливом кризис вообще. Блин, заправиться негде. Там где-то на заправке по талонам. О, никаких у меня талонов ничего нету, Но спасибо, там местные хлопцы помогли. Я деньги дал, он по талону меня заправил. Я приехал в Харьков уже почти комендантский час. Суки Харьков бомбят, блин, чтобы им там, блядь, повылазило, блин. Спасибо друзьям, я переночевал. Ну, из Харькова потом выехал в Полтаву. До Полтавы я спокойно доехал. Блин, наших блокпосты, хлопцы там в захвате на мотоцикле. Выехал чувак, ё-моё, блин. Я тоже свой мотоцикл люблю, я его никогда не продам. Он меня вывез. В Полтаве я переночевал тоже у друга, потом отправился на Киев, еле заправился опять таки, отправился на Киев. Это была моя, наверное, самая долгая дорога. Так как бензин только 95-й, у меня мотоцикл не рассчитан на такое топливо. Я боялся, что он перегреется с перекурами. К вечеру я уже подъехал к Борисполю. Оказалось, надо Борисполь объезжать. Там еще там, около 100 километров ехал по в объезду. Выехал в Броварах, И уже когда... Я уже думал, я уже никогда не доеду в Киев. Мне уже надоело. У меня уже задница отваливается. Руки болят, шея болят до комендантского часа. Я верю, что победа будет за нами, потому что я видел наших хлопцев. Это боги. И верю в то, что наши оккупированные города, села освободят, потому что там очень много хороших людей, которые ждут, когда будет Украина. Они вот эти все пидоросня, И слава Украине! Выразить себя!